зовут Фаина Гравченко. Я работаю в Дагестанской государственной филармонии. 75 лет Великой Победы. Я прочту для вас стихи фронтовика, дагестанца Магомеда Сулейманова. Отрывки из поэмы «По дорогам войны». Перевод Станислава Сущевского. Мы когда-то молодыми были, пели и мечтали, и любили. Только пеплом на висках осев, отпылали годы, вдаль уплыли, в сапогах солдатских отпылили по ничейной смертной полосе, где врагов прямой наводкой били, где своих погодков хоронили, пролегли бетонные шоссе. Но под шрамом старые осколки шевелятся в тишине ночной, снятся вновь разбитые проселки, колкий снег, разбитые двуколки, горький дым и вкус последней корки, вой истошный бомб над головой. Не остынуть нестерпимой боли по навек утерянным друзьям. Что там хлеб? Патроны из обоймы, выходя из окружения с боем, мы не раз делили пополам. За планету до конца в ответе. Те, кто шли по ней навстречу смерти, метр за метром проползли по ней. Страшно мне, что, проносясь как ветер, кто-нибудь посмеет не заметить звездочку на скромном постаменте и рубцы воронок и траншей. На могилах подрастают вязы, в тихом небе голуби скользят. Но солдатской совестью обязан я вам о минувшем рассказать. О дорогах траками разбитых, о живых, но больше об убитых. Впечатав в ночи шаг дивизии четкий, шла первая военная весна. Вот-вот начаться сессия должна. Но мог ли я сдавать свои зачеты, когда, теряя сыновей бесчетно, врагу сдавала города страна? Ох, как я клял, благословенный Нальчик, вовсю стучал в райкоме кулаком, но рапорт рвал, усталый военком, вспять отправлял: «Доучивайся, мальчик!» И в бешенстве командовал кругом. Но если кровь течет рекой горячей, будь проклят тот, кто спрячется под кров. Я умереть готов, пусть лучше мать меня оплачет, чем взгляд свой в землю от позора спрячет средь миллиона матерей и вдов. Я ждать не стал обещанной повестки. Я долг свой знал. Я сам себя призвал. Хурджин с тетрадкой на плечо повесил, от военкома двинул на вокзал. Ах, как вас позабыть, военных лет вокзалы? Был обнажен ваш быт, слезами орошен, и в летний зной знобит прокуренные залы. Вокзал людьми забит, слезами орошен, и все стихает вдруг. Состав из Ленинграда. И меркнет солнце круг, и взгляды все мрачней. Был дилетантом Дант с его наивным адом, ведь он не испытал всех ужасов блокады, не видел рук и глаз измученных детей. Толчется глухо кровь, во рту
от горя сухо, и ненавистиком навек в душе застыл. Вот девочка идет, седая, как старуха. Малыш, прижав костыль, рыдает над краюхой. Ее он обронил, поднять не хватит сил. Все в памяти оставь, чтобы не знать пощады. В гнев сердцем переплавь народную беду. Товарищ военком, друзья мои, прощайте. Идет состав на фронт, на зыбкую площадку, нарушивший устав, я прыгну на ходу. И понесли меня солдатские дороги. И в тот же день я был внесен, собратья пушкари, войны лихие боги, не в арт-дивизион, а в смертный пантеон.